Если вы планируете покупать или покупаете квартиру в новостройке, посмотрите это видео до конца, потому что ваш застройщик может оплатить вам ремонт. 97% квартир в новостройках сдаются с дефектами, но они бывают неявными, их можно даже не сразу заметить, но это не значит, что их нет. И за них вы можете получить деньги. Сейчас по шагам разберемся, как это сделать. Первое. Оставляйте заявку на нашем сайте. Далее с вами связывается менеджер, отвечает на все вопросы и записывает на экспертизу. Потом нужно будет предоставить доступ в квартиру, сделают осмотр, составят экспертное заключение, с которым мы обратимся к застройщику за взысканием денежных средств. А далее остается только ждать, когда денежные средства поступят на ваш счет. Заявку можно оставить по ссылке в шапке профиля.